Всем привет, народ. Просто не удержался. Леха там показывает у себя в Карасуке дождь идет. А вот так выглядит 30 марта у нас в Екатеринбурге. Ой, аж на камеру капает вода. Снег идет. Конкретный такой прям снег. Прям снег-снег. Прям снежный-снежный. Все замело. Ужас. А ночью минус. А сейчас все тает. Страшное дело. Вот оно, 30 число марта. Ладно, на камеру капает. Выключаюсь.